Всем привет! В это видео мы делаем механический камин. Начнем. Делаем два блока вот так. Тут раз, два, три. Вот так. Потом тут так, так. Ломаем. Теперь ищем огненный шар. О, вот он. Пихаем его. И вот так. Вот у нас получается он теперь. Все нормально. Потом как-нибудь его сами заполните. И будет вам счастье. Всем пока. Если кому помог, поставьте лайки.